Я снова всех вас приветствую, меня зовут Александр, вы на канале Яхта на колесах. Следующий у нас идет автодом 3019 EcoVip, тоже лайка. Ну, давайте мы его снимем в другом живописном месте. Мы там решили заехать в интересное винное место и показать вам просторы и окрестности города Сан-Джиминьяно. Поэтому смотрите обзор этого автодома по ссылке, вот тут, пускай она будет справа вверху. А мы тогда продолжим знакомиться с новыми моделями от завода Лайка 2021 модельного года. Это Интеграл. Добро пожаловать в гостиную. Напомню, модель EcoVip 3110. Стол крутится в разные стороны. Он большой, удобный. Все, кто сидят в этой гостиной, смогут пообедать, поужинать. Представитель завода нам сообщил, что в принципе вы можете заказать сюда телескопическую ногу и организовать здесь еще дополнительное спальное место. Но давайте обратим внимание на кровать, которая у нас вот над головой сейчас находится, над кабиной. Мы сейчас ее опустим, конечно же. Давайте сразу этим займемся. То есть у нас получается вверху два спальных места. Здесь, в принципе, опционально можно будет оборудовать еще два. И в задней части тоже будет основная двухспальная кровать, которая будет изолированной, ну, так скажем, для хозяев. А здесь у нас спят дети, гости, и, то есть случайные попутчики, ну, у кого как бывает. Значит, с гостиной мы с вами разобрались. Двое едут в кабине, двое едут пристегнутые ремнями безопасности. Всего 4 человека, поэтому, в принципе, спальных мест достаточно. Не обязательно здесь что-то оборудовать дополнительное. Значит, что я хотел отметить еще по гостиной, что обратите внимание на большой гостевой диван. Здесь в движении находиться нельзя, тем не менее, сесть вечером поужинать, провести как-то время, посмотреть кино могут и хозяева, и гости, вот расположившись в этой столовой группе. Кухонный блок, 3 комфорки, пьезоподжиг. Как нам сказал представитель завода, очень удобно все-таки, когда есть 2 мойки. Одну мойку мы используем для овощей, а здесь, например, моем посуду. Хотите, делайте по-своему. Есть вытяжка, освещение рабочей поверхности, вот новые фурнитуры, то есть большие ящики открываются, закрываются, ну, все как обычно в автодомах, только вот немножко по-другому все это реализовано. Честно говоря, мне не так часто удавалось зайти в автодом Лайка, посмотреть его как-то внимательно. Это происходило на выставках, там в Дюссельдорфе, в Штутгарте. Мы не особо обращали внимание на эту машину, вернее, на этот завод, на этот производитель. Но сейчас я понимаю, что это классные автодома, особенно если мы говорим о том, что на дворе это уже 21 год, а мы с вами смотрим 22 год. То есть здесь уже все новое, инновационное, то, что может предложить сегодня завод покупателям. Мы с вами сегодня с этим знакомимся. Вот одна из фишек, которую, ну, она не сказать, чтобы новая, но все-таки приятно, что трансформация позволяет в туалетной комнате вам получить большую душевую кабину. Стенка фиксируется, умывальник, в принципе, довольно-таки большой, шикарное зеркало и ящики для умывальных принадлежностей. Слева нажимаем на полочку и достаем то, что вам нужно для утреннего туалета. Туалет Тетфорд вращается с электросмывом. Сюда подводится тепло, как я вижу. Хорошо, практично, и важно, что не нужно особо использовать какие-то специальные шторки. Но вот здесь одна из них, конечно, здесь вот есть. Все-таки, когда мы принимаем душ, нужно будет вот эту шторку задернуть, чтобы не мочить входную дверь. А так, в принципе, все, больше никаких сложностей с использованием этого пространства, я думаю, у вас не возникнет. Итак, наверное, главная фишка этой модели – это кровать. Смотрите, ее можно назвать французской, но развернутой поперек фургона. Здесь мы видим лесенку, которая понадобится, чтобы взбираться на опускаемую кровать над кабиной. Вот. А здесь мы видим
поддержку из ламелей и регулируемый подголовник. Кстати, что немаловажно, то есть можно лечь вечерком, включить фонарик и поднять подголовник. Но он, к сожалению, один большой. Часто мы видим, что подголовники регулируются независимо друг от друга. То есть кто-то может уже лечь, а кто-то еще, подняв подголовник свой, может почитать газету или посмотреть телевизор. Вот. Интересная планировка. Заход к кровати, он такой немножко, видите, то вы можете ночью, допустим, аккуратно слезть, там не беспокоить своего партнера, вот, и пойти там по своим делам. Тоже есть зеркало, кстати, удивительно. Тут вообще такой мини-туалетный столик со шкафчиком, с освещением, тут крючок какой-то. Ну, то есть вообще интересно сделано. Я, честно говоря, вот в этом году искренне прям удивляюсь, что произошло с заводом. Все как-то, знаете, как возродилось. Просто прям все, что, наверное, они давно собирались сделать, они вот реализовали в этом модельном году. Ну что ж, друзья, мы с вами посмотрели все внутри. Пробежимся сейчас по внешним лючкам, посмотрим, что там интересного. Ну что ж, по-моему, внутри очень достойно. Давайте посмотрим, что у нас здесь внутри ящиков. Здесь багажное отделение. Можно эту деревяшку убрать, если она вам не нужна. Сейчас она как бы работает на случай, если вы хотите сюда складывать обувь и доставать ее изнутри, то положили сюда эту дощечку. А внутри, как мы видим, двойной пол. Туда можно лыжи положить, что-то такое, что вам нужно не так часто. Здесь биотуалет, кассета, помните, да? Все уже знакомы с ней. Колесики, рукоятка. Значит, сзади у нас, конечно же, багажное отделение. Не супер большое, тем не менее, вполне приличный размер. Видите, посередине блинчик такой из нержавеющей стали, чтобы можно было технику поставить на подножку. Светодиодная лента. Здесь, кстати, несколько интересных таких вот ящиков для всяких мелочей. Ну что там, провод можно положить, катушку, какой-нибудь шланг для заправки воды. И очень здорово, что электрический клапан слива воды из цистерны сточных вод. С противоположной стороны маленькая дверь, ну, в принципе, все большое, габаритно. Здесь вытаскиваем, а там с той стороны что-то поменьше. Ну что ж, пойдем по кругу, посмотрим, что есть интересного. Ну, сзади Leica любит делать вот эти вот большие ГФК панели. Ну, смотрится классно, конечно. Встроить бы туда еще камеру заднего вида, и уже можно отправляться в путешествие. Здесь мы с вами видим газовый отсек на 2 баллона. Уже все установлено. Даже, по-моему, редуктор трума с краш-сенсором. Все проветривается. Это, кстати, хороший такой металлический короб. Хотя вот здесь вот, да, все это из металла сделано. Ну, я бы подстелил какой-нибудь коврик резиновый, ну, не закрывая вентиляцию, чтобы как-то не царапать поверхности. А здесь мы с вами обнаружим тоже доступ в двойной пол и электрооборудование. И, кстати, интересная фишка в этом году. Давай покажем. Это фонарик, ночничок, который, ну, ночью, представляете, что-то у вас с предохранителем случилось, вы полезли и поменять, что-то не работает. А тут раз нажал на кнопочку, и все хорошо видно. Вытащил сгоревший предохранитель и поставил хороший. Значит, ну, вы поняли, заправка дизельного топлива и заправка бачка от Blue мочевина. Ну, приходится вот с этим жить нам уже несколько лет. А объем бака может быть 90 либо 70 литров, в зависимости от комплектации, как закажете. Как вы поняли, что дверь в кабину есть только у водителя, пассажир будет выходить через основную дверь. Ну, кстати, в некоторых интегралах даже эта дверь будет опцией. Кстати, видите, горит датчик. Вот. Когда дверь открывается, чтобы было видно, что дверь открыта. Итак, ну, тут я вам не сказал, что автодом подключается к 220 вольт и здесь заправляется водой. Объем бака с чистой водой порядка 120 литров. Ну, это стандартный объем для этого класса автодомов. Вот такая вот, друзья, моделька. Ну, интересная своим дизайном, какими-то итальянскими деталями в интерьере. Если понравилось, то поставьте лайк. Все технические характеристики, размеры, высота, глубина лучше посмотреть по ссылке в описании к этому видео. Меня зовут Епифанцев Александр.
Вы на канале Яхты на колесах. До новых встреч. Пока.